Красная карточка для Путина. Стартовала глобальная акция в поддержку украинского режиссера Олега Сенцова, который 19-й день голодает в российской тюрьме Лабытнанге. Мероприятие проходит специально перед чемпионатом мира по футболу, который должен состояться в России. Акция продлится несколько дней и пройдет в разных странах мира. Сегодня же она проходит в Украине, в Бердянске, Житомире, Остроге, Крапивницком и Черкасах. Основную волну акции организаторы запланировали на завтра, в том числе и в украинской столице. Российские оккупанты обвинили Олега Сенцова в подготовке терактов в оккупированном Крыму и приговорили к 20 годам тюрьмы. Украинский режиссер, у которого уже начали выпадать зубы из-за голодовки, готов прекратить свой протест только если Россия освободит всех украинских политузников. Между тем, украинские музыканты, писатели, актеры, спортсмены и студенты записали более 20 роликов в поддержку Олега Сенцова и призывают присоединиться к требованиям его освободить. Они уверяют, всем миром мы заставим Россию играть по правилам. Ми звертаємося до всього футбольного світу. Олег Сенцов – український кінорежисер, який вже 4 роки незаконно утримується Росією у в'язниці. Проте Олег продовжує боротьбу з режимом Путіна і за полярним колом. 14 травня 2018 року він оголосив безстрокове голодування. І вимагає звільнення 64 українських громадян, політв'язнів, які утримуються в російських тюрмах. Підтримайте Олега, разом ми примусимо Росію грати за правилами. Еще одного крымчанина, Александра Кольченко, тюремщики заставляют принять российское гражданство. Об этом сообщила его мама Лариса Кольченко. Ее сына осудили по одному делу с Олегом Сенцовым за якобы терроризм и присудили 10 лет колонии. Со вчерашнего дня он также объявил голодовку с требованием освободить Олега Сенцова. По словам матери заключенного, начальство тюрьмы давит на ее сына, от него требует отказаться от украинского гражданства и взять российский паспорт. При этом шантажируют родственниками, которые остались жить в оккупированном Крыму. По мнению Ларисы Кольченко, цель давления одна. Если Александр станет гражданином России, Украина не сможет бороться за его освобождение.